Этот диковинный случай произошел 2 недели назад. Ветеринары до сих пор улыбаются, вспоминая, как все начиналось. В британскую клинику помощи животным обратилось 2 людей, принеся с собой странную находку. Когда они выложили на стол бесформенный комок подозрительного коричневого вида, врачи подумали, что над ними просто шутят. Однако, рассказанная история и просьба о помощи перевела разговор в более деловое русло. Оказалось, молоденький щенок увидел на дороге ежа и начал играть с ним, перекатывая того лапами. Понятное дело, что еж сразу же свернулся в маленький мячик, отчего его катательная способность только улучшилась, чего щенок не мог не оценить. Через некоторое время собака скатила ежа на глинистую дорогу. В таком состоянии его нашли волонтеры. Они поняли, что ежик нуждается в помощи специалистов, так как глина уже затвердела. Как он там дышал, тоже было непонятно. Поэтому тяжелый глиняный камень был сразу же доставлен в ветклинику. Застрявшего ежика стали срочно спасать от каменелостей. Он чихал, сопел, злился, но его все равно аккуратно отмыли и высушили полотенцами, хотя на это потребовалось немалое время. Вечер и целое утро. Осмотр животного закончился радостным сообщением: ежик цел и невредим, вот только переохладился немного. Да и настроение его было безнадежно испорчено. Пациент явно обижался на весь мир. Когда врачи всем миром стали приносить ему вкусняшки, кто морковку, кто яблоко, и еж подобрел. Постепенно он освоился в больнице и стал засовывать свой любопытный нос во все интересные места. Теперь он выглядит намного счастливее, чем поначалу, улыбаются его спасатели. Вскоре малыш сможет вернуться назад в дикую природу, но вот только захочет ли, ведь от даренной печеньки еще никто не отказывался. Но если тебе понравилась данная история, не забудь подписаться на канал и поставить лайк. До встречи!